Сегодня у нас в гостях уникальнейший человек. Это автор целой библиотеки популярных книг, среди которых есть учебники по сетевому маркетингу и есть целая серия книг о счастье и смысле жизни. Основатель Академии системного бизнеса, которую, кстати, многие ученики давным-давно переименовали в Академию жизни. Сегодня у нас в гостях Владимир Евгеньевич Дубковский. Владимир Евгеньевич, здравствуйте. Здравствуйте, Наталья. Бывая очень часто на ваших семинарах, я хочу отметить, что, на мой взгляд, вы один из самых глубоких людей, которых я слышала. И поэтому, с вашего позволения, я хотела бы сегодняшнее наше интервью вот на вашей глубине и провести. Спасибо за такие добрые и теплые слова. Я с удовольствием отвечу на все вопросы, которые интересуют и вас, и тех людей, которые потом будут слушать это интервью. На самом деле, наше интервью будет направлено на тех, кто сегодня как раз находится в поиске смысла и в поиске того, чем заняться в своей жизни. Мы живем в такое время перемен, когда многие люди находятся сегодня на перепутье. И я знаю, что вы человек, который очень много повидал людей. И что вы вообще можете сегодня сказать вот о временах, которые наступили? Чем они, на ваш взгляд, интересны и чем они замечательны? Вот, Наталья, вы в самом начале использовали такое слово «уникально». А на самом деле, вот я хочу его тоже повторить вслед за вами, потому что сейчас наступили уникальные времена для всей планеты Земля. А поскольку мы часть этой планеты, то, соответственно, эти же времена касаются и нас. Не может планета жить своей жизнью отдельной, а люди по-своему отдельно. Нет, мы составляем единое целое. Так же, как сама Земля является частью более сложной системы под названием Солнечная система, та в свою очередь является частью большей системы, галактики, ну и так далее, вплоть до нашей Вселенной. И ученые сейчас говорят, и вполне обоснованно, о том, что вся эта наша Вселенная, которая кажется нам безграничной, бесконечной, на самом деле представляет не больше 1% от всего того, что есть на самом деле, так называемая темная материя, которая ученым пока еще не подвластна для их осознания. То есть вот, исходя из этого, все, что происходит на планете, конечно, напрямую касается всех людей, а планета сейчас переживает естественный процесс роста. Ну вот как дети, да, маленькие дети, потом дети взрослеют, подростковый возраст, потом наступает период взрослый возраст, зрелость, и потом старость и так далее, да. Вот то же самое происходит и с планетой. И вот сейчас планета, наша Земля, находится в стадии возраста, который, ну если вот сравнивать опять с человеческим, то это возраст юношеский возраст. И Земля переходит в зрелую фазу своего существования. И любые переходные периоды, они всегда сложные. Есть такой промежуток времени между прошлым и будущим, который называется хаос. И вот этот хаос как раз и приводит людей, сейчас огромное количество людей в замешательство. Люди теряются, потому что привычный ход событий исчезает, появляются новые обстоятельства, новые события. Люди не понимают, что происходит, не знают, как на это реагировать, когда все это закончится, почему все это происходит, и попадают в такую ситуацию, ну, стрессовую, скажем так, да. И причина вот этих стрессов, на самом деле, она есть объективная. Первая причина, объективная физическая причина, в том, что переходный период связан с изменением магнитного поля Земли. Меняются магнитные полюса. Вот уже в последнее время отметили, что скорость движения магнитного полюса, которая составляла раньше несколько километров в год, потом стало десятки километров, сейчас уже 50 километров. Это скорость, это невероятно большая скорость. Напряженность магнитного поля упала в сотни раз по сравнению с тем, что это было, скажем, еще 100-200 лет назад, уж не говоря про то, что было 1000 лет назад. И, что самое важное, повысились вибрации Земли, то есть это сердцебиение планеты, пульс планеты участился. Вот в течение последних многих тысячелетий он составлял константу. Эта константа была 7,8 Гц. И люди жили вот в этой константе, и, соответственно, и наши мозги, которые, как являются тоже электромагнитной системой, мозг человеческий, он тоже находился на этой частоте вибрации. Поэтому все чувствуют себя комфортно на планете. Мозг 7,8, планета 7,8. В последние годы пульс сердцебиения стал учащаться. И было 8 Гц, потом 9, 10, 12, и вот до 13 Гц уже дошло, повысилось. И вот это, а мозг человеческий продолжает вибрировать на прежней частоте пока еще. И вот это дисбаланс
разница в этих потенциалах, и она приводит людей вот в такое состояние, когда мы сейчас наблюдаем на всей планете вспышки, просто невероятно агрессивные вспышки во многих странах. Люди просто сходят с ума, выходят на улицы, там 100-тысячные, миллионные митинги, начинают бороться, кричать, воевать, совершают люди неадекватные поступки, там рост преступности, психические заболевания и так далее. Вот этим характеризуется переходный период, который мы сейчас переживаем. Поэтому самое главное, что сейчас вот я рекомендую всем людям, это то, что мы на Академии проводим эту мысль, идею наряду с чисто профессиональными там рецептами по улучшению жизни, по расширению, развитию своего бизнеса. Мы обязательно вот это проводим красной нитью, эту мысль, идею, что, знаете, вот люди, надо разобраться и понять вот эти происходящие процессы, воспринять как естественный процесс роста, естественный, который очень скоро уже завершится, недолго осталось. И дальше все будет значительно интереснее, значительно лучше, значительно глубже. А сейчас надо просто взять себя в руки, адекватно к этому относиться, как к естественным и неизбежным процессам, и заниматься своим делом. А чтобы заниматься им лучше и эффективнее, надо работать не только на свой карман, на свой кошелек, на свой живот, но и заниматься повышением личных вибраций, подгоняя их под уровень вибраций планеты. И вот те, кому это удается сделать, это повышают личные свои вибрации, они себя ощущают комфортно, абсолютно независимо ни от каких внешних обстоятельств. У них и бизнес хорошо идет, и здоровье крепкое, и с психикой все нормально, и все получается очень хорошо. Вот так если в двух словах. Владимир Евгеньевич, вот сейчас, пока вы говорили, как-то так выстраивается в одну цепочку, в последнее время стало очень заметно среди людей вот эта тема освобождения от масок. На самом деле система, получается, нас загнала в определенные стандарты, то есть мы все вместо того, чтобы быть собой, стали кем-то там по профессиям, кем-то там по статусу. Мы все как ряженые были в ролях, в масках. А сейчас наступает момент, когда вот это все, какое-то такое немыслимое обнажение происходит, и очень многие задумываются о том, что же такое быть собой настоящим. Как люди к этому не привыкли. Наташа, люди не привыкли, потому что эти маски, они стали частью людей. Они срослись с людьми. И люди стали эти маски воспринимать как свое собственное «я». Вот в чем дело. И сейчас, когда эти маски стали отваливаться и отпадать, они вдруг видят совершенно другое отражение. И это их пугает, и они не могут понять, как жить дальше. Совершенно верно. Просто вот этот период, который закончился, уже закончился, вот эта эпоха рыб, которая последняя была вот в этом цикле, то эта эпоха называлась эпоха невежества. И новая эпоха, эпоха Водолея, куда мы уже практически одной ногой уже вступили, вторая уже занесена для завершающего шага. Вот эта эпоха будет расцвета знаний, расцвета духовности, отбрасывания всех этих масок, и люди начнут жить своей естественной жизнью, той, которая достойна вот для человека. Спасибо. Сейчас я хотела бы вам задать вопрос.